Друзья, всем привет! Вы на канале Стихия Огня. И сегодня в нашем выпуске будет еще один камин. Просто чудо-камин. Сейчас я вам его покажу. Вот. И что-то будем с ним думать. Вот смотрите, какой чудо техники. Камину уже 30 лет. И, честно говоря, когда зашел, сразу мне вообще показалось, что это пианино стоит. Вот. Почему чудо? Видите, там 3 задвижки. Сейчас я вам покажу, почему так. Видели, а тут еще и печка, короче, к нему пристроенная. Вот. И нам это надо будет все как-то разломать и сделать новый, потому что этот абсолютно не работает. Здесь 3 дымохода, будем к какому-то подсоединяться, к какому еще не знаю, потому что люди хотят, чтобы он стоял в угол, более развернутый в эту сторону. Вот. Но самый подходящий дымоход у нас справа. Вот. Сейчас я вам покажу внутри, как сделано неправильно. Конечно, по-хорошему подсоединяться справа, но камин у нас будет больше смотреть на левую задвижку. Не знаю, все сломаем, откроем, проверим тягу, дальше будем думать уже. Залазим в топку, смотрите. Здесь просто ровно перекрыто. И дымоход уходит вот туда. Видите, там ровный потолок. Конечно, он так работать не будет. Дым упирается. И все, ему тяжело выходить. Поэтому он дымит. Тут говорят, что дрова полили прямо вот там вот. Поэтому, друзья, обратите внимание, это то, как делать нельзя. Нет никакого ни зуба, ничего. И тупо вверху перекрытие, как потолок. Это самое грубое перекрытие, которое может быть. Так, ну что, начинаем ломать. Пожелайте нам удачи, потому что, правда, еще не знаю, что из этого проекта получится. Туда цель нам подсоединиться. Ну, подсоединиться, то подсоединимся. Вот какая получится тяга, непонятно, потому что там еще дымоходы забитые. Я когда открыл заслонку камина, оттуда посыпались птички. 23 птички оттуда выпало мертвые. Вот. Ну, я их тоже не стал выбрасывать, поскольку я собираю черепа. Я из них сделал очень прикольное ожерелье из черепов. Я вам покажу. Вот, друзья, это птица из камина, в которую я вам говорил. К сожалению, самих птиц в камине, как бы я заснял, но видео случайно было удалено. Но вот остались черепушечки, как поделочка. Но сейчас весной они переедут на улицу в беседку, где моя коллекция. Как бы. Сейчас пока в доме, конечно. Не судите строго, друзья, у каждого свои тараканы в голове. Вот поэтому вот мои вот такие. Вот, друзья, я просто слегка с шаманскими наклонностями. Видите, он тоже вот у очага сидит, колдует, вот, создает очаги. Видите, у него тут тоже различные черепушки, все. Вот. Просто у меня все вот так вот, в шаманском фэншуе, так сказать. Вот. Просто попал я в Индию, в джунгли, и завис там на 5 лет. И вот вернулся, так сказать, с шаманскими замашками. Ну, как я уже и сказал, у каждого свои тараканы, поэтому не судите строго. Вот идет потихонечку процесс разборки этой каминной печи. Друзья, как я уже говорил в некоторых видеороликах, что говорят, что ломать, не строить. Нет, друзья, ломать это омерзительный процесс, это пыль, это перфоратором, молотком, блин, суставы урабатываешь. Строить гораздо лучше, приятнее. Потихонечку работаешь, складываешь, от души кирпичики, получаются очень красивые творческие работы. Поэтому лучше строить, чем ломать. Обратите внимание, какие раньше слои раствора накладывали тут. Цемент с глиной вперемешку. Зато обратите внимание, какой блестящий и красивый был. Что-то интересное добавляли. Да, друзья, прикол нашего всего видеоролика будет даже не в том, чтобы построить камин, потому что пока мы сделаем скелет, будет без облицовки. Вот, может быть, на этом процесс и закончится, пока что неизвестно. То есть основная информация это подключение к старым дымоходам. Вот что оно из себя получится. Потому что если бы он был расположен правильно, вот так вот как нам надо, это одно. Тут еще неизвестно, как пойдет, как мы выворачивать будем этот камин, эту трубу. Вот, и то есть, что из этого выйдет. Ну, а в целом, те, кто ищет полностью камин с облицовкой, с шамотной топкой или с чугунной, ищите в моих видеозаписях. У меня есть 2 подробные порядовки уже. Стал снимать плитку дальше. Открывал протяжные каналы. Только руку засунул, тут сразу 4 птицы. Видите, забито все ими просто-напросто, поэтому тяги не было. Как они туда там понаселились, я не знаю.
Ну, реально птички, будут мне еще черепки. Целую груду черепов наколупал. Целую кучу выкинул, и это вот еще птицы, короче. Это, понимаете, это не дымоходы, короче, это реально какой-то птичий склеп просто-напросто. Ну, в общем говоря, я не знаю, тут, наверное, штук 100, если не больше. Черепов получилось, и тут и выборочно выбирал. То есть сколько там птичек было, вообще неизвестно. Проверим еще разок тягу. Ну вот, да. Язык пламени потянул туда, дым тоже потянул в трубу. Как видите, тяга пошла. Тяга пошла и пошла довольно-таки неплохая. Прям он весь дым затаскивает. Так что, может быть, мы будем подключаться к этому дымоходу. Потому что он, как оказалось, левый, он прямой. А правый, вот этот, к которому был подсоединен камин, он идет до самого верха, влево и вверх. То есть вот тот подчистной канал, это был для вот этого вот, для камина. Отсюда у нас выходит, вот так вот вправо идет, вверх, и они соединяются. Только непонятно, что это за змеевик такой получился. Это вообще не змеевик, просто какое-то ответвление вправо. Но левый у нас дымоход получился прямой, и вот камин у нас как раз в угол хорошо становится, поэтому если приедут заказчики, будем обсуждать, то есть, возможно, мы его будем ставить именно в угол. Ну, соответственно, перед началом строительства делаем предварительную раскладку. Вот это у нас пойдет топка, вот это забутовка, вот это будет уже облицовка. Вот. Ну, это будет выдвинется полка под сетку, под экран для камина. Ну, сейчас я там с углов, естественно, все вычищу, она немножечко задвинется туда. Ну, в общем говоря, это самая подходящая раскладка для комнаты до 25 квадратных метров. Вот. Ну, я имею в виду, конечно, именно сечение топки. А облицовку там уже можете хоть на полкомнаты раздвигать, тут уже на ваше усмотрение. Ну вот, я замешал кадушечку бетона, подвыровнял с полом нашу площадочку. Все это вот еще укрепил металлическими пластинами, которые остались у нас со старого камина для более жесткой опоры. Правильно. Конечно, здесь, честно говоря, пол камина стояла вообще на досках, ничего как бы не провалилось. Ну, мы делаем правильно, надежно, качественно, поэтому вот используем металлические старые предметы. Ну, первый ряд готов, начинается второй. Тут, конечно, еще пока ничего не понятно. Станет все более яснее, когда уже вырисуется сама топка. Вот третий ряд частично готов. Вот. Но это я уже здесь частично выдвинул полку под экран для камина. Это уже частично выдвинута забутовка. Вот, между облицовкой и нашей топкой. Там я этого еще не делал, потому что мы еще не знаем, какой будет облицовочный кирпич. Вот, он бывает разной ширины, поэтому мы уже выберем кирпич конкретно. Надо будет подрезать полы. Вот, и тогда уже подливать и ложить облицовку, пока мы не знаем, как бы. Вот, сам подтопник наш готов уже. Вот, и сейчас я уже буду начинать делать дно нашей топки. Делать мы будем тоже из бутового, из нового кирпича. У нас в Таганроге, который таганрогский, не клиновский, он тоже огнеупорный, как бы проверено уже годами. Он не лопается, ребят. Я не знаю, кто в каком регионе живет, у кого какой кирпич. Вот, можете взять забутовочный, то есть его можно и по 7 рублей найти, шамотный стоит от 50, как бы, поэтому разница колоссальная. Взять, побросать в костер, напалить хорошенечко, потом достать, если он как бы не лопнет, то, соответственно, в вашем регионе он тоже будет огнеупорный. Вот. На дно подтопника, куда сейчас будет ложиться дно нашей топки, можно намазывать обычный цементный раствор, а вот между кирпичами уже надо будет прокладывать на огнеупорную смесь. Сейчас я все это поподробнее покажу. Так, ну вот пошло дно нашей топки. Вот сюда под низ мы кладем обычный черновой раствор. Вот здесь между ними вот эти швы
промазываем огнеупорной смесью. Смотрите, бутовый кирпич хорошо от нее очищается, то есть можно прям там брать, замазывать щелки. Если вы работаете с шамотным кирпичом, то его очистить будет невозможно. И если кому-то хочется положить чистую топку, конечно, да, она закоптится, все, ну как бы для себя сойдет до первой растопки все это. Но если вы будете делать кому-то, то есть дойдет до того, что вы будете делать людям, то сдавать желательно чистые объекты. То есть кому интересно, как ложить чисто шамотный кирпич, ищите у меня в видеозаписях, найдете. Ну вот, поднимаем потихонечку наши стенки топки. Не забываем о том, что шов должен быть минимальным на огнеупорной смеси. Чем меньше, тем лучше. Вот. Ну, возможность не превышать 5 миллиметров, сантиметров вообще недопустимо. Вот. Ну, это напоминаю, что у нас забутовка нашей полки, то есть подставка для сетки, кран для камина. Это у нас забутовка между облицовкой и топкой, потому что заказчики хотят его чуть-чуть расширить, хотя можно было уже облицовывать. Ну, это уже все на ваше усмотрение. Вот. Здесь самое главное, это вот как собрать топку, да, и как подключить его к старому дымоходу. Вот. Ну, а те, кто, конечно, ищет с новым дымоходом, напоминаю о том, что у меня два камина есть. Один с чугунной топкой, другой с шамотной. Если хотите прям с дымоходом, ищите в моих видеозаписях, найдете. Так, ну смотрите, я поднял 5 рядов нашей топки. На шестом делаем вот такие запилы, в этих кирпичах делаем пропилы. Вот, ну и соответственно сейчас пойдет арка, здесь тоже запиливаем, но здесь он дырками схватится. И будем сейчас прокладывать арочку. Друзья, если не хотите заморачиваться с арками, то можно просто прямо перекрыть, ложите сотый уголок и на него уже кладете кирпич. Вот, арка готова. Арка у нас идет с шестого ряда. Вот, и на этом же шестом ряду вот ложим, начинаем ложить зуб. Здесь вот я ее уже одним рядом проложил. Вот, ну вот на этом мы ложим наш зуб. Зуб размеряется следующим образом. Находим серединку и отчерчиваем в угол. Ну, те, кто смотрел мои видеоролики предыдущие, там я иногда делаю на 2 кирпича, но поскольку у нас тут уже система лютая, придется подключаться, сводить, то есть дымоход не прямой, все же тяга будет не такая, как при прямоточном дымоходе, поэтому сделаем в 3 кирпича. Ну вот начинаем прокладывать зуб. Первый ряд мы проложили, нам всего понадобится 4 по 3 кирпича, как я отметил. Ну, здесь прокладываем выштамповку. Вот. Ну, средний кирпич мы один разрежем пополам, и соответственно здесь у нас тоже получится перевязка. Вот один режем пополам кирпич, и у нас тогда зуб получается с перевязкой. Ну да, сюда не забываем выкладывать выштамповку, ну желательно на каждом ряду. Так, ну вот зуб готов. Сейчас все это будем перекрывать, стягивать нашу арку. Обязательно на нее ложим выштамповку. Вот как-то в одном из видеороликов кто-то из зрителей уже писал, что, мол, на арку не обязательно это все ложить, потому что она якобы сама несущая. Да, если это просто арка типа дровницы, но это делается на разрыв при перегреве, чтобы арка не лопнула, она будет удерживать, потому что при перегреве все это дело будет расширяться, вот, и вплоть до того, что могут кирпичи повысыпаться, поэтому лучше положить. Так, ну зуб готов, арку задавили, сюда, естественно, вырезаются такие кусочки. Все это стягивается, сдавливается. И сейчас мы прокладываем еще ряд по кругу. И потом уже начинаем плавное схождение к трубе. Ну, куда она сейчас выйдет, правда, еще неизвестно. Будем потихонечку сводить. Вот. Ну, как сойдемся, так сойдемся. Естественно, все в дальнейшем видео продемонстрируем. Так, ну вот мы над зубом обкрутили еще один ряд. Вот так вот это у нас все получается. Теперь начинаем схождение уже к самому дымоходу. Вот. Если вам подключаться ни к какому старому дымоходу не надо, вы просто хотите выйти на прямоточную трубу, вот, то заднюю стенку оставляйте ровными, а с этих 3 сторон потихонечку плавно сходитесь. То есть как сейчас сходиться, я вам сейчас покажу. Да, и сходитесь в размер трубы, ну вот в кирпич, чтобы было сечение. Вот, и естественно потом вставите вот такую задвижку. Вот, и все должно работать идеально. Вот находим в кирпиче середину. Я отступаю по 3 сантиметра. Вот так буду разрезать. И то есть будет получаться треугольник. У меня будет 6 сантиметров сход. Это вот у меня так по моему расчету. Вот я нарисовал линии.
да, чтобы до задвижки войти в трубу еще 2 рядами, перекрыть ее сверху. Вот. Если вы просто делаете прямоточную трубу, ну можно по 2-2,5 отступать, потому что чем менее плавный сход к трубе, тем будет на самом деле лучше. Вот. Ну, мне здесь, так сказать, надо немножко ускориться, чтобы успеть это сделать. Вот. И это пойдет у меня сейчас на переднюю часть и на боковые. То есть я по 3 сантиметра схожусь. На заднюю, скорее всего, буду делать 2. Ну, для того, чтобы сузить сечение, выйти на трубу, а потом уже будем ее туда окунать. Ну вот мы срезали кирпич. И для углового схождения срезаем еще вот так вот. Это вот будет сходиться на углах. Так, ну вот обратите внимание, со всех сторон начинаем плавно сходиться. Да, естественно, я сюда зарезаю тоже, но если у вас будет просто обычная труба прямоточная, то просто прямо выпускаете и со всех сторон сходитесь на эту трубу. Ну вот вторым рядом с боков, в принципе, мы сошлись уже на трубу, вот, по вот этому расстоянию. Ну, поэтому, конечно, если бы она была прямоточная, хотя если бы вышла прямо, ну, может быть, еще бы рядок третий, да, и пошла бы уже труба. Ну, поскольку нам еще надо ее выводить, выгибать туда, вот, то еще будем отсюда восходиться чуть-чуть. Ну, а с третьего ряда я начинаю потихонечку вот так вот трубу разворачивать, чтобы она зашла туда. Да, соответственно, здесь будут оставаться трамплинчики, я их буду подмазывать. Вот. Здесь уголочек тоже будет подмазываться. Вот. Ну, здесь по-другому никак. Нам нужно ее развернуть вплотную к той стене. Вот продолжается потихонечку процесс накручивания трубы. Вот уже почти скоро будем входить в наш портал. Так, ну вот я по нашему этому скосу открыл портал. Вот такой вот он величины получился. Соответственно, выход трубы мы сейчас, до того как к нему подойдем, сузим до такого же размера. И все. Труба уже будет вставлена, готова. Ну, вот наконец подошли к нашему дымоходу. Ну, все, сейчас перекрываем и все. Наша труба готова. Ну что, часть скелета камина закончена. Все, я полностью соединил дымоходы, вывернул эту трубу. Вот. Ну все, с завтрашнего дня начинаем приступать к облицовке красивой части. Весь этот ужас будем закрывать. Ну что, мы приступаем к нашей облицовке. Друзья, напоминаю о том, что вот когда пойдет облицовка, да, вот кирпич, и вот эта забутовка, которая будет между топкой и облицовкой. Вот здесь пока не началась топка, ее можно приклеивать, но вот с этого кирпича мы здесь оставляем сантиметровый зазор. Также я сделал и сзади, которая у нас опора под наше схождение, там тоже она не прилегает к самой топке. Вот. А забутовку и этот кирпич можно склеивать, можно перевязывать, то есть это ничего страшного. Топка будет расширяться, к ней ни в коем случае не прикасайте никакие кирпичи. Ну вот начинаем потихонечку облицовочку, пошел уже третий ряд. Ну смотрите, если вот под такие размеры, да, и он стоит строго в угол, вот, то у нас здесь получается ровно половинка, один кирпич пополам, и все, и больше ничего подрезать не нужно. То есть все идеально четко становится. Так, ну у нас здесь происходит сейчас контрольный запал. Проверим тягу. Видите, да? Да. Сейчас получше. Ну вот обратите внимание, кое-где там через 3-4 ряда, вот, не помешает перевязать облицовку с средней забутовкой, ну на всякий случай, чтобы там мало ли не отвалилась, не завалилась она на топку, что топке нужно куда-то гулять. Ну вот я поднял 4 ряда нашего парапета, и потом сходимся на один ряд к камину, везде получаются у нас четкие половинки, все четко к стене, все четко к топке. Вот, ну это я сейчас вот так вот заложу кирпичами, потому что если положить их вот так, тут останется большая щель. Ну вот поднялась наша облицовка до арки.
Здесь вырезаем треугольнички с запилами. Ну а сюда вырезаем вот такие вот кусочки. Вот, чтобы вот так вот было. Потом здесь пройдет тоже кирпич. Вот, и соответственно вырезаем так, чтобы здесь у нас расстояние было, позволяющее пройти кирпичу. И соответственно здесь тоже оставляем зазор, не прислоняем ее к топке. Вот. Ну, сейчас будем прокладывать вторую облицовочную арку. Ну, вот я сложил арку. И сверху обязательно прокладываем выштамповку на разрыв. Так, ну а вот сюда подрезаем вот так вот кирпичики и будем сейчас закладывать. Ну, вот мы подняли облицовку. Будет завершение. Вот этот парапетик я чуть-чуть выбегаю на сантиметр туда-туда. Ну, чтобы сошлось, эти два кирпича подрезал сюда. Вставил половинку. Вот, первый ряд мы парапета проложили. Он будет в два ряда. Ну, вот это вот все можно забутить. То есть здесь, где начинается схождение, уже такого жара не будет, как в топке. Вот, в принципе, можно уже приклеивать. Ну, так вот, без фанатизма. Тут по фасаду я даже щелку оставил. Тут кое-где раствор попал, как бы, ну, слегка, чтобы кирпичи туда не падали. Вот. Поэтому здесь уже можно, как бы, слегка так. Ну, все, сейчас поднимем еще один ряд. Вот. И будем делать уже нашу трубу, закрывать. Ну, вот второй ряд парапета готов. Здесь сверху уже все закладываем таким вот образом. Ну и сейчас, да, труба немножко переграется, нежели так, как я думал. Вот. С фасада чуть-чуть уйдем лесенкой. Ну, с боков все же тоже, наверное, сделаю поуже, а там в углах буду подрезать. Потому что здесь совсем ничего не остается, не очень красиво получается. Вот я лесенкой сошелся кое-где с фасада, кое-где с боков. Ну, и вот на этом наш камин завершается. Вот такая вот получилась небольшая, но красивая конструкция. Всем спасибо, друзья, кто был с нами, кто досмотрел этот видеоролик до конца. Поддерживаем мое видео лайком, не забываем это делать. Обязательно подписываемся на мой канал, потому что будет много поучительных, интересных видео в дальнейшем. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч!